Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш эфірны дзень, абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, пасля працяглага перапынку увогуле даволі рэдкі госць, цяжка яго заманіць у студыю, тым не менш дэлегат коорднацыйнай рады 2.0, а у коорднацыйную раду трэцяга склікання не прайшоў, а быў хаця бы у спісе моладзевага наступа сябра штаба Віктора Бабарыкі Іван Краўцоў. Прывітанне, Іван. Прывітанне. Ну, уже часцей бывае, часцей. Уже гэта другі раз за месяц, я так, или? Ну, так, альбо асмялеў, альбо просто сам нагоды адмысловыя такія дае, каб я кінуўся запрашаць у эфіры абмер. Увогуле, ну, як ось такі блок, так, мы у коорднацыйнай рады не былі прадстаўлены, у нас ёсць асобныя. Так, есть Татьяна Хоміч, ось яна ў другом скліканні таксама была, ёсць я, ёсць Антон Раднянкоў, мой кампаньён, падзельнік, да, так, з якім мы разам ужо амаль, я не ведаю, можа 6 год уже працуем по розным пытанням, напрамкам. Наконт таго, каб пайсці, можа, вось партыі, ну, мы як бы адчуваем, што калі Віктор і Марыя у закратамі і Макс, то гэта насамрэч, ну, як бы не зусім наша як бы повестка, так. То бок, вось я, там Антон, там Таня, якія за мяжой находзяцца, як актывісты індывідуалы, то гэта так, ну, можа быць. То бок мы працуем усе месте вось за мяжой, так, з другімі так называемымі дэмакратычнымі сіламі, як іх клічуць. Але ж, ну, наколькі Віктор или Маша, яны як бы имеюць адносіны да таго, што зараз вось за мяжой тут ёсць, вось я не ведаю. І вось такая атрымоўваецца такое маральнае пытанне, наколькі гэта вось увогуле умесна, да, вось наколькі. І мы вось вырашылі, што ну гэта как бы ну вось не зусім як бы наша такая гісторыя. Вось палітыка за мяжой, гэта не гісторыя Віктора, гэта не гісторыя Марыі, таму ну так вось больш чакаем такіх, калі атрымаецца працаваць унутры краіны зноўку. Слухай, як это не за мяжой, гэта не зусім тая гісторыя. Ці не вы год таму троху болей заявілі пра там ініцыятыву, пачатак стварэння партыі разам? Ну вот табе за мяжой. Ну гэта было ў 2021 годзе, і гэта было не за мяжой, таму што частка каманды яна знаходзілася ў Менску. То бок гэта был 21 год, і быў Максім Баграцоў, які знаходзіўся ў той час у Менску, яшчэ там некалькі наших хаўруснікаў, так скажем. І таму гэта было не за мяжой. І мы был такі намер адраз рабіць сход у Менску і рабіць сустрэчы. І можа ты памятаеш, былі такія навіны, што там на сустрэчу партыі разам прыйшоў там АМАП і так далей, і так далей. То бок гэта была ініцыятыва, якая планавалася рабіцца ў Беларусі. Калі вось ужо з'ехалі ўсе пасля вось арыштаў ЗМІ і арыштаў грамадскай супольнасці, арганізацыі грамадскай супольнасці, тады гэта ну ператварыўся ў такі адукацыйны праект больш, але ж першапачаткова гэта было ў Беларусі. Добра, тым не менш, напярэдадні пачатку выбарчай кампаніі вот уже гэтую коорднацыйную раду умоўна трэцяга склікання мы с тобой там бачыліся на адной імпрэзе, і ты сказаў не-не-не, я уже больш дэлегатам коорднацыйнай рады не буду, а потым аб'явілі спісы выбарчыя, і гляжу ў спісе моладзевага наступа Краўцоў, думаю, ну вот и снова обманул. Ну. Слушай, ну на самом деле не обманул. То есть я просто в последний момент подумал, что хочу поддержать молодежь. Вот честно. Это было в последний день уже при подаче списков. Я не собирался идти в Коалиционный совет. Вот, и я написал ребятам, потому что у них классный список, я много кого знаю, я знаю, что там есть Лиза из Молодого блока, там есть Евген, он из «Одиночения белорусских студентов», то есть, в принципе, молодежь у нас вот как раз очень активная часть активистов за рубежом.
Я им написал, мы поговорили. Я говорю, слушайте, ну, мне интересно посмотреть, как вы будете делать кампанию, вас поддержать. У вас классный список. Давайте я могу помочь, чем могу. И они мне предложили быть 9-м. В принципе, было сразу понятно, что шансы на то, что я пройду, очень небольшие. Да? То есть, если бы я действительно, наверное, прям, не знаю, очень хотел попасть в Координационный совет, то 9-м я бы не пошел, это точно. Но я тоже понимал, что у них есть своя команда уже сформированная. Это, вот, наверное, вот эти первые 8 человек, это самый такой актив этого списка. И поэтому я согласился, и прошло 8 человек. И это очень много, я считаю, потому что мой прогноз был где-то человек 5-6, что пройдет от списка молодого наступа. Компания получилась хорошей, ребята отличные, Лиза отлично выступала на дебатах, вот, но вот 9-й я не прошел, в принципе, поэтому все как и планировал. Але ледь не попался. Ну, ледь не попался. 8, а ты 9. Я так рассуждал, что если вдруг уже случится такое невероятное событие, что молодой наступ заберет там 9-10 мест, да, то, буду в чате сидеть, смотреть, там, вот как ты говоришь, створять инфонагоды у таким пассивным мод. Вот, але ж, так вось, да, не буду у Координаційнай радзе нарэшце. Але ж патрэбна зараз перадаць справы. То бок, я ж сакратар яшчэ. І зараз, можа, месяц, можа, 2 мы будзем перадаваць справы. То бок патрэбна правесці первую сустрэчу вось гэтага нового склікання, потом патрэбна там выдаліць, развітацца дэлегатам другого склікання, потом патрэбна правесці выбары спікера новага, выбары нового сакратаря, і калі вось яго ўжо выберуць, то тады вось буду перадаваць уже справы, перадаваць Координаційную раду ў надзейныя рукі, так казаць. Уже, можа, надышоў час гэта зрабіць, таму што 3,5 гады ўжо, быць сакратаром, гэта як-то неёмка, можна так сказаць. Поэтому, яно атрымліваецца згодна з планам, я бы так казаў. Слухай, можа, яно гучыць не статусна, сакратар, але, як мы ведаем, у наших умовах сакратар гэта такі шэры кардынал, які можа быць не на відавоку, але ўплываць і на рашэнне, і на тое, як дакументы сфармуляваны, і на тое, якое пытанне першае пойдзе ў павестцы на разгляд. Слушай, действительно, надо понимать, что то, что Координационный совет, он еще выжил 3,5 года, да, это, конечно, во многом заслуга секретариата, потому что, как я всегда говорил, задача секретариата обеспечить устойчивость организации. И были разные попытки, то есть были, например, попытки переформатировать Координационный совет там, без проведения тех же выборов и переформатировать там по принципу, например, назначения, да, из кабинета делегатов Координационного совета или из офиса. Мы этому активно противостояли все эти 3,5 года. Поэтому, тут, как сказать, задача основная там, для меня, наверное, для нашей вот команды, как ты говоришь, бабарыканцев, она была в том, чтобы сохранить именно вот коллегиальный орган вот в демократических силах в изгнании. Потому что, другого такого органа нет. И, конечно, вот особенно первые годы было тяжело, когда вот Павел Латушко там создавал НАУ, да, была новая вот команда, появилась офиса в Вильнюсе, то есть начали формироваться такие центры, которые были очень медийные. И, конечно, Координационный совет на этом фоне выглядел как бы организацией такой как бы устаревшей, непонятно зачем нужной. А в итоге, вот смотри, все пошли в Координационный совет. Уже нужно. То есть прошло время, и вдруг неожиданно оказалось, что Координационный совет всем очень нужен. И Павел Добра, палітыкам да. Можа быць. А ты можешь вот патлумачыць, як чалавек, які ў прынцыпе у пэўным сэнсе нават стварае сэнсы, звычайнаму чалавеку, вот навошта Координаційная рада? Слушай, гэта складанае пытанне, і я на яго адказваю даволі шчыра. Так что звычайнаму беларусу можа быць незразумела, навошта Координаційная рада. Таму звычайнаму беларусу гэта большая праблема. Галасаваць. Звычайнаму беларусу можа быць незразумела, навошта яму дэмакратычнай сілы. То бок гэта пытанне такое, как бы яно звязанае. То бок расчараванне Координаційнай рады гэта звязанае і з агульным расчараваннем таго,
як актывісты вось за мяжой, што яны не ўплываюць больш на сітуацыю Беларусі. То бок гэта агульнае расчараванне, яно вось адлюстроўваецца і на выбарах у Координаційнай радзе. То бок гэта звязана, гэта не так, што вось Координаційная рада такі кепскі нейкі орган, так горш, чым за другія. Это агульнае. Вось нават вось марафон салідарнасці, калі мы згадаем, які Ольга Гарбунова рабіла, там было 13 тысяч удзельнікаў, так? То бок 13 тысяч удзельнікаў у марафоне, 7 тысяч удзельнікаў на выбары Координаційнай радзе, дзе яшчэ і патрэбна даслаць паспарт. То бок, суразмерныя лічбы. То бок гэта кажа аб тым, што нават дыяспара, якая там, кажуць, што 200 тысяч чалавек так з'ехала вось за гэтыя 3,5 года. Не, нават Бегун кажа пра 350 тысяч, а Лібер кажа пра мільён. Не, мільён з'ехала, гэта не з'ехала. Не толькі ў выніку палітычнага пераследа, а ў выніку рэлакацыі, сем'ямі. Наколькі я ведаю, вось рабіў Казакевіч даследаванне, так, то есть яны там лічылі, ці падлічвалі вось эти памеры і па дакументам, які выдаюць краіны, то бок, агульна больш разумею беларусаў, то есть агульна ты, хто з'язджаў там у 2000-е, там, то так, там да мільёна чалавек, так кажуць. Але ж наколькі яны актыўныя, гэта ж незразумела. Але ж вось нават вось гэтыя 200-300 тысяч, які з'язджалі вось зараз, і вось 13 тысяч у марафоне ўдзел і 7 тысяч у выбарах Координаційнай рады. То бок, гэта такая сітуацыя, у которой мы апынуліся. І яна даволі ў гэтым сэнсе прадказальная, таму што я памятаю, як у 2021-2022 годзе нават, калі у нас былі сесіі, там вось прыязджалі эксперты по вось такім палітычным рухам за мяжой, яны казалі, што сярэдні срок жизни вось такіх рухаў за мяжой гэта 3 гады. То бок мы ўжо по вось гэтым меркам доўгажыхары. Кніга палітычная Гіннеса. Так. То бок мы уже аутлайер. Таму вось гэта так, як ёсць. Але ж вось дзякуючы гэтым выбарам, я думаю, што яшчэ час мы выйгралі. То бок яшчэ час для дэмакратычнага руха мы выйгралі, таму што гэты, як кажу, дэзінтэграцыйныя працэсы, так, яны запаволяцца. То бок будзе вось ёсць павестка, прыходзяць новыя людзі, абнаўленне, так происходзіць. То бок, гэты час таксама выйграе. Іван, я да цябе хочу як да экса звярнуцца. Цяпер-то ўжо можна гаварыць фактычна. Скажы мне, ласка, вот сама гэта, калі мы ўжо говорим, чаму так слабая актыўнасць была, разумеем, розныя былі нюансы, то есть это не тое, што нешта адно. І гэты складнік, але вот сітуацыя там, скажем, с квотамі, с вот этим першапачатковай ідэяй 3 галасоў. Вот скажи мне, як чалавек, які в прынцыпе разумеецца у грамадстве, як яно думае, вот это не дурасць была ад самага пачатку? Я думаю, что не дурасць, гэта як, гэта такі я зараз пока не про гендерныя квоты, а про 3 галасы. Меркаванне, так, і я не думаю, что гэта нават з тых 7 тысяч, які прагаласавалі, нават там палова ведае пра вось гэты дыспут. Тому гэта быў вельмі лакальны такі івент для вось прафесіяналаў, як мы з табой, хто вось за кожным вось пунктыкам прыглядае, што там утвараецца, хто што сказаў, што той. То бок я не думаю, што гэта як-то паўплывала вось на канверсію. Агульны фон ён такі негатыўны, але ж ён негатыўны, як ты казаў, по агульных прычынах. І, канешне, тут відавочна, што там офіс Святланы Ціхановскай, можа, не так актыўна удзельнічаў у прома, як у прома другіх кампаній. Але ж гэта зразумела, яны не вельмі былі задаволены тым, як працэс гэта адбываўся, і, можа, вырашылі, скажем так, пастаяць у старонцы. Можа, гэта б дадало яшчэ 1000 галасоў. То бок гэта не то, што выбары так зрывалі яны. Вось так.
Ціхановская саботовала выборы тым, что не закликала голосовать. Не, так я ж не кажу, что саботовала. так, но может тысячу Ну, бы... некоторые так ну, вот и огучивают, что... Не, ну тысячу бы добавилось. Все-таки гэта такі, ну, самы медыйны у нас палітык, так, ну, то бок, конечно, гэта бы паўплывала. Але ж, ну, все як бы уплывае. Гэта складаецца з таких вось фактараў многіх. Ну, таксама вось то, что по паспорту было галасаванне, ну, тут такая дылема, да, тому что у самом пачатку планавалася выкарыстоўваць голас. І калі б гэта было такое галасаванне вот праз голас, то было б шмат больш людзей. Але ж былі пытанні, а хто галасаваў, ці гэта сапраўдныя галасы, ці несапраўдныя, ці там по 2 раза, по 3 хтосьці галасаваў, ці, ну, мы як можам праверыць. І праверыць праз голас немагчыма. І як бы, ну, і вось такі быў зроблен выбар галасаваць праз пашпарты, каб гэтыя галасы былі, ну, как бы... Ну, про пашпарты, ладно, хоць шмат каго это і адпугнула, беларусы зараз ужо напалоханыя, яны і так асцярожныя людзі, а тут яшчэ... шмат, ну, гэта... Але вот сама сістэма спісаў, вот як ты яе ацэньваеш? Не, я думаю, што сістэма спісаў абсалютна... А чаму немагчыма за асобнага палітыка прагаласаваць? Нават унутры спіса, калі мы кажам. Так, а чаму должно быць магчыма? Ну, то есть ты галасуеш за спіс, гэта вельмі нормально. Просто у кожным спісе, вот як вобразна ўжо сказалі, у кожнай гэтай вот бочкі мёда ёсць ложка дзёгця. Пэўны чалавек, які вот, ну, не падабаецца. І ты мог людзі сваімі галасамі, просто там не галасуючы за яго, а галасуючы за пэўных іншых палітыкаў, які можа у канцы спісы знаходіцца, але ён больш падабаецца, гэтую ложку дзёгця пасунуць уніз. Угу. Но есть яшчэ тэхнічны ж момант, што у нас няма акругоў. Так, мы не ведаем, колькі выбаршчыкаў. І калі, например, гэта было бы на простае галасаванне за асобных кандыдатаў, то атрымалася бы так, што можа, там, я не ведаю, Павел Латушка набраў бы 5000 галасоў, так? А там, не ведаю, можа, там хтосьці спісу еўрапейскай Беларусі или спіску Воля набраў бы 300, например. І тады пастае пытанне, што Павел Латушка як бы больш сур'ёзны кандыдат, ён мае 5000 галасоў, гэты 300. Гэта создае таксама нездаровую такую атмасферу для маніпуляцый. Таму што можна сказаць, ну, я вось сапраўдны кандыдат, за мне 1000 прагаласавалі, а ты хто? Чаму ты тут вось сидзіш, што ты мне кажаш? Ну, гэта вот таксама неабходна было пазбегнуць. Таму сістэма са спісамі гэта дазваляе. Добра, яшчэ адно. Скажы мне, вот калі сфармаваўся каардынацыйная рада другого склікання, умоўна кажучы, хаця это не скліканне было, а прызначэнне большці там як дэлегаванне, неважна. Але ад самага пачатку яны сказалі, удзельнікі, што мы пераходны склад вот гэта умоўна протапарламента. Мы рыхтуем сапраўдныя выбары у вот наступны вот. І год фактычна яны нічога не рабілі па падрыхтоўцы. Ну, прынамсі, гэта такое адчуванне было, што вот за там некалькі месяцаў до таго, што як трэба было ўжо заканчваліся паўнамоцтвы, усе прачнуліся. Ой, блин, так у нас же ж выборы, засталася 2 месяца, давайте хутенько, у нас и гэтага нема, и гэтага... А что год рабілі? Ой, слушай, Змитер, там я ж это все наблюдал изнутри, ты же понимаешь. И оно же как происходит? Ну, не за 2 месяца. То есть я помню, что вот выборы, подготовку к выборам я начал обсуждать где-то в сентябре, в октябре, то есть за полгода до выборов. Но оно же как происходит? Что есть кабинет, да, в кабинете решения принимаются непонятно как. То есть, да, они говорят, что не голосование, но протоколы, например, голосования я ни разу в глаза вообще не видел. То есть узнать, например, позицию кабинета целостную практически невозможно. Есть Валера Мацкевич, который приходит, говорит, что у них такая позиция, потом через 2 недели оказывается, что у них другая позиция. Есть офис Светланы Тихановской, есть то, что называется, ну так, субъектом, четвертым субъектом, это политические партии. То есть это коалиция, которую Анатолий Лебедько сделал из вот классических, скажем так, партий, там вот Громада, да, там белорусская ОГП и так далее, так далее, так далее. Есть еще члены Координационного совета, и все начинают обсуждать. И оказывается, ну вот, и по сути, мне кажется, октябрь, ноябрь, декабрь, январь, ну просто шли какие-то бесконечные обсуждения,
И консенсус практически, невозможно было вообще прийти к какому-то общему консенсусу. И потом, может, ты помнишь, стали появляться вот эти там заявления, и Коалиционный совет сам начал уже принимать какие-то решения. Это тоже вызывало реакцию. Там было какое-то сумасшедшее давление, делали заявление, что там, не знаю, Коалиционный совет там принимает самовольно решение, там, и так далее. То есть шла, по сути, такая вот, не знаю, битва в стакане, да, в нашем этом стакане демократических сил. Шла битва за то, как будут проходить выборы, потому что каждый хотел перетянуть одеяло на себя. Офис Светланы Тихановской хотел вообще сформировать ЦИК во главе с Александром Шлыком, да, чтобы он там вот в августе отложить выборы, чтобы они проходили там после августа, чтобы Шлык там определил систему, чтобы он там потом считал голоса. Да, вот. В кабинете тоже сначала говорили, что они хотят перенос выборов, потом за 2 недели до выборов Павел Латушко сказал, что он идет на выборы. Поэтому, это такой процесс хаотический. Вот. То есть я не говорю, что это хорошо, я понимаю, что, наверное, слушателям, это звучит часто дико. То есть, наверное, если бы я был обычным белорусом, я бы тоже подумал, с ума сошли. Там как бы в Беларуси происходит хер знает что, мы как бы и близко не приближаемся к каким-то результатам, а они 6 месяцев между собой в чатах, на звонках, значит, не знаю, как сказать, маслаются, да. Но как есть. То есть это такая ситуация, что когда действительно у тебя такая появляется очень изолированная система, ты очень зажат, для тебя выборы в Коалиционный совет – это, по сути, главное событие года, то, да, появляются как бы вот все эти довольно обычные для любых организаций там спрэчкі, да, там какие-то дэбаты. Так ён і працуе, таму што гэта людзі. І людзі, і палітыкі гэта людзі, гэта не святыя какие-то, якія з небес нам спусціліся. Гэта, такія людзі, як мы з вами, і у якіх тоже есть амбіцыі ўласныя, якія есть і взгляды ўласныя, якія бачаць свет по-рознаму, і таксама у них ёсць свае какие-то тактычныя мэты, якія яны вось преследуюць. То бок так это было. Скажи мне, я вот чуў ад некалькіх чалавек, і нават такая спакойная і вельмі ураўнаважаная Роза Турарбекова неяк сарвалася і сказала такую фразу, што, маўляў, офіс і кабінет на пэўным этапе такое ўражанне, што рабілі ўсё, каб сарваць тыя выборы. Но мы про это немножко уже поговорили. То есть сорвать я не думаю, просто как бы было мнение, что Коалиционный совет не должен быть органом, который эти выборы проводит. То есть на определенном этапе было мнение, что это должен быть какой-то другой орган, состоящий там из всех вместе. Для чего это? Мне, честно говоря, не очень было понятно. Объяснить это никто не мог, но да, такое было на определенном этапе. Но впечатление, не знаю, сорвать, не сорвать, я не думаю, что кто-то выборы прям собирался сорвать, но то, что, например, выборы хотели как можно дальше отложить, это точно. Насколько как бы их нужно откладывать, я не думаю, что их нужно откладывать, потому что благодаря тому, что их провели сейчас, мы немножко уменьшили тоже количество этих споров и разговоров. Потому что если бы их отложили до октября, то точно так же бы еще полгода просто потратили бы на то, чтобы спорили с друг другом. А так, по крайней мере, уже тема закрыта. Люди избрались, они могут работать. И это более здоровая обстановка, чем год еще обсуждать какие-то выборы. Добра, давай тут можно, да, конечно, шмат абмяркоўваць бясконца пакуль што, але давай закрыем гэту тэму адным пытаннем, якое мне сёння прыслалі ў прыват, калі выйшла абвестка, што ты ў мяне будешь в эфіры. Размова вот, і ты сам, правда, про это сказаў, што зараз будзе перадавацца, умоўна кажучы, паўнамоцтвы ад папярэдняга склада новаму, і зараз у адным чаце будуць і стары склад, і новы склад рады. І по твоих словах где-то месяца 2 будзе ісці перадаваць. Что вы там будете перадаваць 2 месяца? Расскажи мне. І навошта гэтае вот аб'яднанне, і зараз новы склад, мне кажуць, як можна пачынаць працу, калі тут со старога склада людзі, навошта яны тут будуць сядзець на вушах, вот это вот усё гэта такое. Навошта? І што перадаваць? Што такога нарабіў за год гэты склад координацыйнай рады, что там
тумбы папер і спраў что трэба там не тумбы, но там есть комиссии профильные там по образованию, есть тоже комиссия международная, которая работала по стратегическому диалогу с США, готовила документы профильные. Ну, они должны между собой это обсудить. Будет же новый состав этих комиссий. То есть ну, не могут же люди, которые сейчас комиссию занимают, просто все бросить и выйти. Насчет того, там, что будет старый состав, ну, это будет короткое время. То есть я думаю, что недели 2 они там вместе посидят, и потом старый состав уже потянет. То есть я не думаю, что будут мешать. Но, как я говорил, есть подозрение, почему я такую оценку даю. Я пытаюсь просто дать реалистичную оценку. Есть подозрение, что будет поднят вопрос по изменению устава Координационного совета. Да. Вот и все. А это непростое дело. Потому что, чтобы... Но это справа уже нового склада. Да, это, конечно, но это будет уже новый. Но как только вот новый состав проведет первую встречу, по сути, они станут уже органом, который принимает решение. Да, то, что там кто-то старый будет пару недель находиться в части, они не будут голосовать при этом. Будет уже новый состав. Будут ездить по ушам. Да, будут ездить по ушам. Будут, кто-то разветается, кто-то сразу, я думаю, уйдет, потому что кто-то там, не знаю, ему уже надоело это все. То есть разные случаи. Но потом они удалятся. И новый состав, я думаю, есть подозрение, что даже до выборов спикера, до выборов секретаря встанет вопрос о корректировке устава. Особенно в связи с тем, что сейчас есть норма о том, что представитель кабинета, имеющий голос, не может занимать место в Коалиционном совете. То есть это прописано? Это прописано в уставе, да, действующем. И поэтому уже Павел Латушко год назад вышел из Координационного совета, потому что планировалось принятие этой нормы, он не согласен, он в качестве бойкота против голосования этой нормы, он тогда покинул Координационный совет. Ну и мы знаем, что в списках есть сейчас действующие представители, да, кабинета, там Алина Ковшик, тоже Павел Латушко, вот, поэтому этот вопрос станет очень быстро, он станет сразу. И просто мое подозрение из опыта, что у нас займет точно какое-то время. Тем более, как ты сказал, вот мы до эфира беседовали, правящей коалиции нет. Такой состав, что ни Латушко не может принять в одиночку решение, ни Егоров не может принять в одиночку решение, и даже вместе у них еле-еле хватает, да, 50%. Если даже... А для изменения устава нужно 2/3. То есть, по сути, как бы это может все быть довольно... В общем, непросто. Вот поэтому и даю оценку 2 месяца. Можно с ней не согласиться, но это как бы из моего опыта. Ну, может быть, произойдет быстрее. Я не против. То есть мы зараз на парозе, як кажуть, новой черговой бульбадискуссии. Да, я думаю точно, что как бы мне тоже хотелось бы, тут я поддерживаю вот некоторых делегатов, которые говорят, чтобы работа Координационного совета была более прозрачная. В принципе, есть идея вообще сделать чат Координационного совета доступным. Вот у нас же есть там чат реформаторов, да, в принципе, в нем обсуждаются не менее спорные вопросы. Блогеров прошло туды, хай стрімы ладзять. Вот, Нырович, Кабанов, да. Шабуцкий, можно протягивать, я так подозреваю. Да, поэтому, поскольку в этом уже составе все делегаты публичные, уже аргумент, что там я переживаю, я там от организации, которая не хочет аффилироваться, он не работает. То, в принципе, аргументов, связанных с безопасностью, больше нет для того, чтобы не делать там или чат публичным, или не стримить заседания. Но что этот аргумент был и во втором созыве. В первом, тем более, там были из Беларуси люди. Поэтому я думаю, да, это тоже будет меняться, и поэтому мы вот за этими бульба-дискуссиями, як ты кажешь, будем мець магчымасць сачыць. Ось, я спадзяюся, што будем. Добра, давай мы нарэшце перайдзем да тэмы асноўнай, на якую абмеркаваць, а цябе яшчэ 2 тыдні, здаецца, ці болей нават уже запрасіў. Так. Ты ўсё ўпіраўся, чтоб не нашкодзіць сваімі тэорыямі моладзеваму наступу на выбарчай кампаніі. Твоя тэза про тое, что развал России, про які мы кажам, і якога ўсе шмат хто чакае, і які можа адбыцца ў выніку паразы России у вайне ва Украіне, что, маўляў, гэта не акно магчымасцяў для дэмакратычных сілаў Беларусі, а небяспека для ўсёй Беларусі і для яе незалежнасці. Я правильно сформулировал? Ну, не очень, наверное, правильно. Там вопрос был
в том, как формулируют обычно это пытание, его обычно формулируют, хотим ли мы развала России или не хотим. Да? Насчет окна возможностей, ну, как тут сказать, знаешь, окно, это ж может быть окно, но за окном может быть разная погода. Да? То есть, в принципе, наверное, распад России как такое теоретическое вот предположение, это точно окно, но вопрос, что из этого окна подует. И мне кажется, что тут есть консенсус вот и среди там, международного сообщества, что, наверное, распад государства, у которого есть 6 тысяч ядерных боеголовок, это, в принципе, довольно опасная затея. То есть в любом случае там даже то, как Советский Союз разваливался, ну, это должен быть какой-то очень понятный контролируемый процесс. То есть ситуация как бы вот такое, что там, не знаю, Россия развалится на 43 государства, ну, это, во-первых, будет сразу значить вооруженные конфликты, 100%, то есть многие территории, там ну, просто начнется хаос и гражданская война. Ну, не очень, и поэтому вот формулировки «хотелось бы», то есть она мне не очень понятна, да, то есть мне скорее бы хотелось бы, чтобы Россия была нормальным цивилизованным государством, и чтобы она там не нападала на своих соседей. И тогда вот в этой концепции моста, да, вот как Беларусь же, она же между сейчас, да, то есть тут же какая история, что страны, которые находятся между блоками геополитическими, они всегда очень сильно выигрывают, когда между этими блоками идет потепление отношений. Да. И Беларусь так и была. Да. Когда было потепление между Россией и Западом, то Беларусь выиграла. Когда идет обострение, ты всегда находишься между молотом и наковальней. То есть в этом смысле для Беларуси лучше быть не между молотом и наковальней, лучше не быть форпостом за крайние границы Римской империи перед варварскими территориями, если там начнется хаос, а лучше быть, наоборот, логистическим хабом и страной между, скажем так, крупными игроками и за счет этого выигрывать экономически и с точки зрения человеческого капитала. Ну вот так. Слухай, ну не моя фраза, расійскі ці то пісьм не памятаю зараз Google не буду шукаць, фраза про тое, что у России ўсё вельмі хутка змяняецца цягам некалькіх гадоў, але застаецца нязменным цягам стагоддзяў. І таму твои словы про тое, что нам хочется цывілізаванай, дэмакратычнай, не будзе. Ну, почему самі рускія сказали, філосафы, стагоддзі і нічога нязменнае. Гэта імперская варварская краіна. Раней яна былі на конях с нагайкамі Івана Грознага і с этим самым пячаткай направлення ад монгольскіх ханаў. А зараз яны з ядерными боеголовками, але нічога по сутнасці не меняется. Не, ну так а что не меняется? А вот мы с тобой сейчас находимся в Польше, да. А тоже вопрос. До того, как Польша стала демократическим государством, цивилизованным, какая форма правления, допустим, была в Польше? Да, то есть, ну, ведь вся Европа, она родилась из монархии, из империй. Вся Европа родилась. Все страны прошли этот путь, кто-то раньше, кто-то позже. Есть до сих пор в мире есть государства, авторитарные формы управления, это не только Россия. Помимо России есть еще огромное количество государств, которые ведут себя агрессивно. Да. Поэтому, ну, что я могу сказать? Говорить никогда, ну есть поговорка «никогда, николи, не кажи николи», так? То когда мы утверждаем, что никогда ничего не будет, для меня это всегда маячок того, что нужно задуматься. За там последние 200 лет сколько изменилось всего. То есть я не говорю, что через 5 лет, значит, мы увидим там, не знаю, там прекрасную Россию, с ней Беларусь, и там все вместе будем вступать в Европейский Союз. Дай бог Беларуси вступить в Европейский Союз лет за 20. Да, вот. А про Россию-то я уже молчу. Но мне кажется, с учетом того, что основная угроза сейчас мировая для вот именно того, что мы называем западным миром, рождается в Китае, то с этой точки зрения у
есть большой стимул у России в перспективе, там, не знаю, 50-70 лет все-таки держаться ближе к европейцам. Потому что, ну, с Китаем я не думаю, что Россия когда-нибудь сможет построить какие-то отношения близкие. Да, все-таки ментально, все-таки культурно, ну, да, ну, Российская империя это была европейская монархия. Как и другие европейские монархии, она проходит путь. Да, она проходит путь сильно хуже, чем остальные, сильно медленнее. Но это было всегда. Да? Железная дорога тоже появилась в Российской империи гораздо больше, чем в Англии, гораздо позже, да, или чем в других местах мира. Поэтому, ну что поделать. Но как бы говорить, что вот очень хочется, чтобы распалось, ну, я не знаю. Ну, мне как-то это звучит странно. Что мы, мне кажется, не понимаем, о чем мы говорим. Вот. Мы просто этого не очень понимаем. Звычайнае, ну просто тут ёсць звычайныя как бы жаданне сапраўды-то народаў падняволеных і акупаваных у свой час маскоўскім царствам там і пазней расійскай імперыі мець сваю незалежнасць. Я кажу і про Татарстан, і про Чечню, і про тую ж самую Якутію у выніку. Я уже не кажу про за Уралом, что там машин... но тут ты прав. Ну, то есть, но опять же, отделение отдельных территорий это как бы не то же самое, что распад. Распад это значит, что все, происходит вакуум власти, государство не может никак управлять страной, да, и происходит дробление, деление. То, что какие-то территории могут выйти из состава Российской Федерации, это вполне возможный сценарий. Территория может уменьшиться. Вот. Но если мы говорим про распад, ну, мне кажется, это и мало реально. То есть все равно есть, грубо говоря, вот, ну, как-то довольно там стабильное государство. Я не думаю, что даже в случае поражения в войне в Украине, то есть, ну, поражение тут надо еще понять, как мы определяем. Ну, это, допустим, выход на границы 91 года, да, например, уничтожили основную боевую силу, вышли вот это, Крым, вернули все. Я очень сомневаюсь, что даже в этой ситуации вот будет прям развал по кусочкам. То есть, да, это может вот инициировать какие-то отдельные государства, начать процесс выхода вот республики. Но развал, ну, практически нереально. Просто калі прогучалі ад цябе гэтыя словы, что развал России, гэта працэс развала, гэта пачынае працэс грамадзянскай войны, а грамадзянская война ў России гэта пагрозы для Беларусі, мяжы нема, сілаў нема, адзіная типа саюзная дзяржава і гэтая вся астатняя шлак і тады просто людзі, якія гэта слухали, чыталі, узнікалі пытанне. Так я не зразумеў, а Краўцоў тады што прапановвае? Не дамагацца паразы России ў вайне з Украінай, не чакаць этой магчымасці вот аслаблення России, каб беларусам вырвацца з-пад это ярма, тому что аслабленне раўно пачатак грамадзянскай вайны ў России раўно небяспека для Беларуси. Ну слухай, тут же есть одна сур'ёзная праблема, что ўсё то, что ты пералічыў зараз, гэта ўсё пра чаканне. То бок ці чакаць перамогі Украіны, так, ці чакаць паслаблення, ці чакаць развалу, я не ведаю. То бок я не вельмі упэўнены, ці ёсць смысл увогуле разважаць, калі мы ўсё роўна чакаем, так. То бок мы ж як бы меем уплыв вельмі абмежаваны. Ну, гэта ўсё. То есть мы чакаем. Но я не упэўнены, што вось калі мы дачакаемся у той сітуацыі, як ёсць хаоса там у России, то вось як было з Прыгожаным, да, вось табе хаос у России, там танкі ідуць на Москву. І тут і што адбылося? Нічога не адбылося. Ну, дэмакратычныя сілы зрабілі некалькі заяў у YouTube, правильно? Ну і ўсё. Вось, а там как бы вось что-то происходит. То бок, калі ў России штосьці атрымаецца, то ну добра, Лукашенко поедзе ў Москву глядзець, хто там новый прыйшоў замест Путина. Ну, будзе з ім дамаўляцца. То бок, калі ну так, ён можа будзе больш матываваны пачаць нейкія перамовы з захадам, таму што ён будзе панимаць, што там, не ведаю, яму трэба дыверсіфікацыя. Але ж ну гэта вось такое спрашчонае уяўленне, што вось я не ведаю, Россия
аслабла і адразу вось і ў Беларусі я не ведаю там что людзі вось яны выходзяць на вуліцы адразу тому что эканоміка России аслабла ці что Путин там я не ведаю больш не прэзідэнт. То есть я вось не зразумею сцэнарыя ці абмяркоўваецца нават пра што мы кажам метафарычна так метафарычна ёсць такі шанец Россия як бы вось аслабне Беларусі больш манеўру але практычна што гэта значыць я не разумею шчыра вось а наконт того что будзе горш для Беларусі точно будет горш ты правильно совершенно сказал что открытая граница тесные экономические связи. Но это все отобьется. Это все очень сильно отобьется на Беларусь. И поэтому я не думаю, что вот мы прям должны считать, что это единственный и самый лучший вариант. Мне кажется, самый лучший вариант – это постепенная трансформация режима в России. То есть, как ты говоришь, экономическое ослабевание – это какие-то внутренние, например, не беспорядки, а внутренние, стычки между блоками власти, элитарными какими-то олигархами. И это трансформация режима, когда он потеряет вот эту свою зубастость. Это, конечно, точно будет связано с тем, что Путин не будет президентом, потому что на его личности сейчас очень замкнуто. И вот этот сценарий, он, наверное, для Беларуси там позитивный. И часто задают вопрос, что лучше, если как-то... я не знаю, слышал ты или нет, но часто есть такой вопрос. Что лучше, если Лукашенко первый покинет пост президента или Путин покинет пост президента? Я полностью считаю, что лучше, чтобы это сначала произошло в России, потому что в текущей ситуации, если, например, Лукашенко не станет, то я слабо себе представляю, как та же Качанова, например, поедет в Москву и будет что-то объяснять. Мне кажется, что как раз в этой ситуации очень легко взять будет контроль над Беларусью, потому что, что бы там ни говорили, Лукашенко, он опытный торговец. Да, сейчас скажу, что, конечно, опять я там этот миф рассказываю про то, что Лукашенко обороняет суверенитет, но, слушайте, я говорю, давайте сравним, не знаю, с Качановой или с кем-то еще. Как вы себе представляете, они будут вести переговоры, например, с таким же скажем так, довольно человеком агрессивным и приземленным. Поэтому мы, на самом деле, в каком смысле в заложниках этой ситуации. Вот это точно. То есть мы в заложниках, и это очень прикро. То есть и мы в заложниках и ситуаций, потому что пока война идет в Украине, вряд ли что-то изменится. И мы в заложниках и того, что мы зависимы от России на 80%, на 75%. У нас нет самостоятельной международной политики, у нас экономика полностью переключилась на одну сторону. И вот в этой модели, если тоже упрощать, если то, от чего ты очень сильно зависишь, вдруг падает, то на тебя очень сильно влияет. Вот и все. Все очень просто. Если бы мы были в 2018 году, когда у нас была концепция 30-30-30, 30 экспорта в Евросоюз, 30 в Россию, 30 в другие страны, и Россия падает, это другая ситуация. Сейчас, это напрямую повлияет на Беларусь. Поэтому лучше, чтобы падали медленно, контролируемо, и, в общем, и была возможность на этот процесс хоть как-то повлиять. Потому что, как мы уже видели, на быстрые процессы ни у людей, ни у демократических сил нет возможности влиять. Вот эти все, не знаю, перевороты военные, хунта и так далее, реально, нет возможности у людей в этих процессах участвовать, выходить, они просто не успевают. Это происходит за 3 дня, ты уже, упал, очнулся, гипс. Вот в этом же проблема. А когда у тебя идет медленная деградация, когда у тебя идет медленная стагнация, то тут, тут открываются окна возможностей и для дипломатии, и для активизма, и для, не знаю, того, чтобы люди мобилизовывались. Вот тогда они открываются. А если все вот так быстро раз-раз, то боюсь, что и не откроются. Так, образно кажучи, Иван Кравцов, прихильник
як это сказать, метод тысячи мелких порезов, таким чином вот обескровить Россию и завалить этого медведя. Да, я думаю, что и тут вопрос даже не в том, чтобы завалить, да, я думаю, что вопрос в том, что ну так это не делается. То есть в такой сложной ситуации нет такого простого решения, что ты, не знаю, подошел, ногой пнул, и все решилось. Ну, мы же видим, вот что в Украине сейчас происходит. Должен был быть контрнаступ не получился. Что делать дальше, тоже не очень понятно. То есть в этом смысле, да, к сожалению, ну, Россия использует свой статус ядерного государства для того, чтобы игнорировать какие-то вещи. И они пока все еще могут себе это позволить. Но надо действительно думать о том, как все это сдвинуть в том направлении, чтобы стратегически действительно Россия перестала вести себя так, как она ведет. Но это вопрос нетривиальный. И уже в 90-х годах это не получилось. Потому что, если ты помнишь, тоже была радость, Советский Союз развалился, все будут в одной европейской семье, все будут жить с Западом. Ну и вот что получилось. Да? Но это же получилось тоже, скажем так, по определенным причинам. Вот. Я знаю, что в российском вот таком дискурсе, в нарративах, многие из тех, кто в 90-е занимался политикой, они обижены на Запад, потому что они считают, что Запад недостаточно как раз поддерживал, например, демократизацию, недостаточно помогал. Вот была эта история с коммунистами, когда Ельцин избирался второй раз, и я там вот читал, что уже там западные политики, они начинали поддерживать коммунистов, например, да, там, потому что понимали, что Зюганов может выиграть на выборах. То есть тоже как бы есть определенные обиды даже вот у этих, так скажем, либеральных. Ну и обиды это плохо, вот оно так и получается, что потом мы вот в этой ситуации, в которой находимся. Беларуси, да, к сожалению, не повезло. Я думаю, что если бы не выборы 94 года, если бы, наверное, тоже общественное мнение, которое бы в 90-е было бы ориентировано на тоже самостоятельность государства, а у нас все-таки вот был вакуум. Я думаю, что сейчас в Беларуси люди гораздо больше ценят то, что у них есть своя страна, чем в 90-х. Мне кажется, в 90-х, к сожалению, они еще не понимали, какая это ценность. И вот из-за этого, ну, нам не очень повезло. Могли бы сейчас уже тоже быть давно в Европейском Союзе и уже не обсуждать эти вопросы. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць. Я думаю, што ёсць нагода нам яшчэ праз пэўны час сустрэцца з Іванам Краўцовым. Ну, прынамсі, абмеркаваць хаця бы тое, чым ён будзе займацца, як не стаў кандыдатам, дэлегатам Каардынацыйнай рады, ці сыдзе з палітыкі ў бізнес, умоўна кажучы, ці яшчэ што-небудзь. Так што будзе нагода, сустрэнемся. А на сёння дзякуем, развітваемся, пазіцыі больш-менш сталі зразумелыя. Жыве Беларусь. Жыве.